рофлы. В этом видео мы будем играть в ФЗ. Хотите, игру такую. Если вы знаете эту игру, я ее выпускал довольно давно. Видео называлось «Стук по башке». Да, как бы это странно не звучало, но меня все хотели убить. Но не все, убийца меня всегда было. Это вот стук. Сейчас вы понимаете, где мы находимся? Если вы не понимаете, где мы находимся, то мы находимся в фигне вот этой вот, которая исчезает. Ну, а первым 10 друзьям, первых 10 друзей я принимаю бесплатно. Так что вот всю информацию об этом я напишу в комменте. Да. И после 10 мой ник, вот я тоже напишу в комментариях, если вы не видите, то после 10 друзей можно только бесплатно, если вы попадете со мной в игру. Можете мне отправить заявку, приму ее или я не приму. Но если приму, то вам вот теперь мой друг. Ну и вообще, после этого я, друзья, принимаю лишь по робоксам или за донат на мой аккаунт. Ну вы поняли. То есть не бесплатно. Если у вас есть робоксы, то пожалуйста. Если у вас есть деньги, то вы должны зайти на мой аккаунт. Только не забирайте его. Там таких тычек надаю потом. И донатьте мне, чтобы вы были в моих друзьях раз и навсегда. Вот прям раз и навсегда, ребята. Раз и навсегда. Будьте моими самыми лучшими друзьями в Roblox. Ну и да, поставьте над этим видео палец вверх и подпишитесь на канал. Ну прям с первого раза. Вот что это за... Ну издеваетесь. Я выйти хочу. Так, спасибо, что дверь-то открылась. Теперь мне нужно искать выживших, да, игроков, чтобы их прибыть. Я ничего не могу сделать, я просто хожу по коридорам. Я даже не найду. Я чувствую, что я игрок никогда не найду. Что такой медленный? Я лучше через окно приду. Ну, я пойму. Мы как бы где сейчас находимся? Сейчас находимся в какой-то непонятной компьютерной установке. Я сейчас молотком по компьютерам долбись.
Нате, тупой компьютер. А я не могу. Почему это? Разрабы этой игры, пожалуйста. Чего? Да, девка, мы друзья. Ну и так, ребята. Так. Нам, друзья. Ой, извини. Сори. Я, наверное, отойду, я нечаянно тут. Да, блин. Блин, ай, убей. Я сюда хочу. Чё это? Ты чё? Давайте напишем ей. Сори. Я сори написал, в смысле? Ну почему я-то? Двенадцатиминутный ролик. Я, наверное, буду прощаться. Всем пока. Всем удачи.